Есть прикосновения, после которых женщина перестает думать. Она не анализирует, не строит планы, она просто чувствует, потому что тело женщины — это не карта желаний. Это язык, на котором она говорит с тем, кому доверяет. Ты можешь быть красивым, умным, успешным, но если твои прикосновения холодные, она уйдет. А если в них есть внимание, она останется. Женщина влюбляется не в слова, не в внешность, не в поступки. Она влюбляется в состояние, в котором оказывается рядом с мужчиной. И именно прикосновения создают это состояние. Психологи говорят, женщина чувствует мужчину кожей быстрее, чем разумом. Ее тело запоминает даже то, чего она не сказала вслух. Сегодня ты узнаешь 6 прикосновений, которые не соблазняют, а заставляют чувствовать. 6 простых движений, в которых женщина теряет защиту и впервые думает не о словах, а о тебе. Это видео не о соблазнении и не о приемах, это о внимании. Потому что мужчина, который умеет касаться правильно, не будет тела, он успокаивает душу. 6 прикосновений, которые не требуют слов. 6 мгновений, в которых женщина чувствует. Рядом не случайный человек, рядом мужчина. Ты узнаешь, как через простые движения передать силу, уверенность и то, что женщина ищет всю жизнь — тихое присутствие. Психологи говорят, что прикосновение — это форма общения, в которой нет лжи. Тело всегда чувствует правду. Если ты спокоен, она откроется. Если ты спешишь, она закроется. Эти прикосновения не раздевают женщину, они разоружают. И именно тогда она влюбляется. Не в руки, не в внешность, в состояние рядом с тобой. Подпишись, если хочешь понимать женщин глубже, чем они сами себя объясняют. Поставь лайк, если знаешь. Истинная сила мужчины в том, как он прикасается, а не в том, что он говорит. Первое прикосновение. К волосам. Волосы — это не украшение, это часть женской тишины. В них живет усталость, запах дней, эмоции, которые она не проговаривала. Когда ты прикасаешься к ее волосам, ты не трогаешь тело, ты касаешься памяти. Психологи говорят, прикосновение к голове и волосам включает чувство доверия и расслабления, которое возможно только рядом с тем, кому женщина не боится принадлежать эмоционально. Ты можешь провести пальцами по ее волосам не ради жеста, а ради тишины. Медленно, без намерения, без желания что-то начать. Просто так. Потому что можешь. Если в тебе есть спокойствие, она почувствует это. Ее плечи чуть опустятся, глаза станут мягче. Она не скажет ни слова, но ее тело выдохнет. Это прикосновение не вызывает страсть. Оно вызывает доверие. И именно из этого доверия рождается влечение, которое невозможно контролировать. Когда мужчина трогает волосы женщины без цели, он словно говорит: «Ты можешь быть рядом. Я ничего не хочу, кроме того, чтобы тебе было спокойно». И именно в этот момент женщина начинает хотеть его, потому что спокойствие — самая редкая форма силы. Женщина не мечтает о страсти. Она мечтает о мужчине, который может прикасаться и при этом не требовать. Не брать, а чувствовать. Второе прикосновение — к лицу. Лицо женщины — это ее зеркало. Оно хранит все, что она когда-то не сказала. Усталость, страх, ожидание, надежду. Каждая черта — это история. Но почти никто не прикасается к лицу правильно. Кто-то делает это резко, кто-то там с желанием, а кто-то как к объекту. И потому женщина защищает его. Она не любит, когда ее касаются без чувства. Но если мужчина медленно поднимает руку, без спешки, без намерения, и просто касается ее щеки или убирает прядь волос, она замирает. Психологи говорят, что лицо — это самая уязвимая зона для женщины. Когда кто-то трогает ее мягко, без давления, в мозге включается ощущение безопасности, которое сильнее любого желания. Ты не должен искать реакцию, не жди взгляда. Просто будь рядом. Пусть твое прикосновение будет тихим, как жест, в котором нет вопроса. Когда ты касаешься ее лица, ты словно говоришь: «Я вижу тебя, настоящую, без маски, без роли, без защиты». И в этот момент она перестает быть сильной, потому что впервые чувствует, что ее не оценивают, а принимают.
Мужчина, который умеет прикасаться к лицу женщины, не делает это ради страсти. Он делает это ради присутствия. И это прикосновение женщина запоминает сильнее, чем поцелуи. Потому что оно не о влечении, оно о признании. Ты не касаешься кожи, ты касаешься сути. И если делаешь это спокойно, с уверенностью, без нужды доказать, она чувствует. Рядом со мной мужчина. Третье прикосновение. К спине. Спина — это место, где женщина хранит свой день. Там ее напряжение, ее тревоги, все, что она держит, чтобы не показать, как устала. Она может улыбаться, говорить спокойно, но ее спина всегда знает правду. Она помнит каждое «держись», каждое «я сама», каждый день, когда она не имела права упасть. Психологи говорят, что спина — это зона доверия. Когда кто-то стоит за ней, тело решает «я в безопасности» или «мне нужно защищаться». И если мужчина подходит с теплом, спокойно, без намерения, и просто кладет ладонь ей между лопаток или мягко проводит рукой вдоль спины, она чувствует не прикосновение, а опору. Это движение не требует слов. Оно говорит «ты можешь перестать держать мир». В этот момент плечи становятся мягче, дыхание выравнивается. Женщина не думает, она просто чувствует. Ты не берешь силу, ты возвращаешь ее. Ты не просишь доверия, ты создаешь его. Мужчина, который умеет касаться спины, становится для женщины не страстью, а безопасностью. И это чувство всегда сильнее влечения. Когда она почувствует твою ладонь у себя на спине, мир вокруг перестает быть опасным. Она не будет говорить тебе спасибо. Она просто однажды повернется к тебе лицом. И в этом движении будет все, что нужно знать. Потому что женщина идет к тем, кому может доверить свою спину. Четвертое прикосновение. К рукам. Руки женщины — это ее жизнь. Ими она держит, создает, защищает, утешает, лечит и каждый день несет мир на ладонях. Но в этой силе всегда есть усталость. И когда мужчина касается ее рук, он касается того, что она обычно прячет. Ты можешь просто взять ее за руку. Не сильно, не демонстративно. Без намерения вести или удержать. Просто мягко, как будто говоришь без слов. Тебе не нужно держать все одной. Психологи говорят, что ладони и запястья — самые чувствительные зоны доверия. И если прикосновение спокойное, уверенное, женщина чувствует не страсть, а покой. Ты не должен сжимать пальцы, искать реакцию или смотреть в глаза. Иногда достаточно, чтобы твоя рука просто была рядом. Пусть между вами будет тишина. Пусть ваши пальцы чуть соприкоснутся, а потом просто останутся вместе. Это не жест. Это присутствие. Женщина влюбляется не в мужчину, который берет ее руку, а в мужчину, который делает это без нужды. Который не тянет, не ведет, а просто идет рядом. В этом прикосновении нет страсти, есть уважение. И именно оно делает женщину мягкой. Потому что рядом с таким мужчиной она впервые чувствует «мне можно не держать себя одной». Пятое прикосновение. К плечам. Плечи — это первое место, где женщина носит усталость. Ты можешь видеть улыбку, услышать смех, но ее плечи всегда выдают правду. Они сжаты, они держат весь ее день, все ее «я должна», все ее «ничего, я справлюсь». И когда мужчина подходит и просто кладет ладонь ей на плечо, все меняется. Не из-за жеста, из-за состояния. Ты не давишь, ты не трогаешь, ты присутствуешь. Твоя ладонь теплая, спокойная, уверенная. Без слов ты говоришь. Ты можешь не держать этот мир одна. Психологи говорят, что через плечи человек бессознательно чувствует опору. И когда женщина ощущает твое спокойствие, ее тело отпускает напряжение. Голова чуть опускается. Дыхание становится глубже. Она, наконец, выдыхает. Ты можешь ничего не говорить. Иногда одно прикосновение к плечу дает больше, чем любые слова поддержки. Потому что слова звучат в голове, а прикосновение — в сердце. Женщина не влюбляется в тех, кто обещает помочь. Она влюбляется в тех, кто молча рядом, кто чувствует, когда ей тяжело, и не спрашивает, просто кладет ладонь на плечо. Это прикосновение не вызывает страсть. Оно вызывает доверие. А из доверия рождается все остальное. Когда она почувствует твою руку на своем плече, она не подумает
Он меня хочет. Она подумает, рядом спокойно. И в этот момент в ней что-то изменится. Потому что женщина всегда идет не к тем, кто обещает, а к тем, с кем тихо. Шестое прикосновение. К талии. Талия — это граница между силой и мягкостью, между независимостью и доверием, между «я сама справлюсь» и «я могу быть рядом». Это прикосновение кажется простым, но именно оно решает все. Потому что тело женщины считывает через талию, можно ли мужчине доверять свое равновесие. Когда ты касаешься ее талии, все зависит не от рук, а от твоего состояния. Если внутри спешка, она почувствует давление. Если внутри уверенность, она почувствует покой. Психологи говорят, что это одно из самых древних прикосновений. Именно здесь у женщины живет инстинкт доверия к движению мужчины. Не подчинение, а следование. Если твои руки спешат, она отдаляется. Если ты спокоен, ее тело само приближается. Положи руку на ее талию не как на владение, а как на дыхание. Без силы, без показного жеста. Просто будь рядом. Пусть твоя ладонь лежит там, где она может почувствовать тепло, но не угрозу. Ты не держишь ее. Ты направляешь. Ты не берешь. Ты создаешь пространство, в котором ей безопасно двигаться. И вот в этот момент, пока твоя рука спокойно лежит на ее талии, происходит то, что нельзя увидеть глазами. Ее тело слегка расслабляется. Дыхание становится мягче. Плечи опускаются. Мир вокруг будто замирает. Она перестает думать, перестает защищаться и впервые за долгое время просто чувствует мужчину. Ты не зовешь ее ближе. Ты не заставляешь. Ты просто присутствуешь. И этой простоты ей не хватает больше всего. Потому что каждая женщина, даже самая сильная, мечтает о мужчине, рядом с которым можно идти и не бояться потерять равновесие. Где его рука на талии — не контроль, а уверенность. Не желание владеть, а способность быть опорой, даже когда она молчит. Женщина не думает в этот момент о страсти. Она чувствует безопасность. Она чувствует, что рядом мужчина, в котором есть спокойствие, в котором нет тревоги, в котором можно раствориться, не теряя себя. И именно тогда, в этой тишине, в этом простом прикосновении, она влюбляется. Не в слова, не в жест. В состояние, в котором ее тело наконец говорит «Я дома». Эти 6 прикосновений — это не жесты и не техника. Это язык. Самый древний, самый честный язык между мужчиной и женщиной. Ты можешь говорить уверенно, можешь красиво выглядеть, можешь быть сильным, но именно прикосновения показывают, что ты чувствуешь на самом деле. Психологи говорят, женщина влюбляется не в слова, а в состояние рядом с мужчиной. В тот миг, когда его рука прикасается без желания, без спешки, без цели, она чувствует «рядом спокойно». Мир, в котором она живет, шумный. Ей постоянно приходится быть сильной, защищенной, собранной. Каждый день как борьба. Но рядом с мужчиной, который умеет касаться без напряжения, она впервые отпускает броню. Именно поэтому эти 6 прикосновений не про страсть. Они про тишину. Про момент, когда женщина перестает бояться. Про мужчину, в котором нет тревоги, нет нужды что-то доказать. В котором есть то, чего так не хватает в этом мире — спокойствие. Женщина не мечтает о громких обещаниях. Она мечтает о руках, в которых нет давления, о плечах, на которые можно положить голову, о прикосновениях, в которых не ищут тело, а чувствуют душу. Настоящий мужчина — это не тот, кто заставляет. Это тот, кто чувствует. Кто знает, что женщина не принадлежит никому, но раскрывается рядом с тем, кто умеет быть. Она не запомнит, где ты ее тронул. Она запомнит, что рядом с тобой ей стало тихо, что рядом с тобой можно дышать, что в твоих руках не было страсти, было понимание. Ты не должен быть идеальным, ты должен быть внимательным, потому что внимание — это и есть любовь в ее самой честной форме. Мужчина, который умеет прикасаться, не ищет реакции. Он знает, все самое сильное рождается в тишине. Подпишись, если хочешь понимать женщин не через страсть, а через присутствие. Поставь лайк, если знаешь. Мужчина не становится желанным, он становится надежным. И запомни, женщина не влюбляется в прикосновение. Она влюбляется в состояние, в котором это прикосновение заставило ее впервые почувствовать. Меня не хотят.
Меня чувствуют,